А там барды выступать будут или выступают, не знаю. Атланты держат небо на каменных руках, держать его махину и мед со стороны, напряженные спины, колени сильны, и тяжкая работа вождей и работ. Из них ослабнет кто-то, и небо упадет, из них ослабнет кто-то, и небо упадет. Во тьме заплачут добры, повыгорят поля, и станет гриб лиловый, и кончится земля. А небо год от года все давит тяжелей, дрожит оно от гуда ракетных кораблей, дрожит оно от гуда ракетных кораблей. Стоят они, ребята, точеные тела, поставленные когда-то, а смена не пришла. И свет ему не радует, и ночью не сна. Красоту снарядами уродует война, и красоту снарядами уродует война. А этот маленький, над ним смеялись все врачи. Куда такой годится маленький? Ну разве только в трубачи? А что ему все нипочем? Ну трубачом так трубачом. Хорошо, не надо кланяться, сидят цепули над тобой. Меня зовет, но не расставится, моей начищенной другой. А почему? Да потому, расположена ему. Как-то раз даже нет семьи. Спасибо всем своим. Все гордимся. Коплеев Михаил Борисович, атаман Уссурийского казачьего войска. Вечная память. Куплина Яна Сергеевна. Под прокуратурой. Уважаемые зрители, напоминаем вам, что вы можете оставить историю со своих предков в книге памяти Сперва, которая находится на высокий берег, мы ходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой, мы ходила, песню заводила, про седого сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи пись поберегла, про того. Мой прадед Шумейка Андрей Иванович, село Васильевка партизанского района. Принимал участие в Курской битве, получил ранение и вернулся домой живым. Никто не забыто, ничто не забыто. Мой прадед... Мой прадед Бобков Юрий Макарович служил в разведке, был отправлен в Канаду. В 1942 году считался без вести пропавшим. Через 1,5 года он вернулся, и где он был, так и осталось тайной. Он выполнял свой долг. Получил 2 награды, 2 звезды победы. Его жена, моя прабабушка Бабкова Зинаида Ивановна, с 2 детьми все это время была без него, служила в медчасти. Также они пережили вывоз с Одессы. Мы помним, мы гордимся. Гуляем, Андрей. На снегу Васильевка. Теперь пойди на вершину круга. Of